Всем привет! Вы на канале Бабусинка. Итак, на сегодня Пуша исполняется месяц. Сегодня она уже становится взрослой свинкой. Сейчас она кушает, думаю, что сколько она уже большая. Как сильно выросла. Как сильно похожа стала на папу. Это первый день рождения у Пуши. Она уже легко запрыгивает сюда и обратно. Очень часто сидит на втором этаже. Однако все-таки немножечко еще побаивается рук. Она кушает из миски. Они стали в последнее время есть из разных вот этих мисочек. Ну, правильно, Пуша уже взрослая. Пуша практически перестала пить молоко у Буси. И когда я сюда положу сено, они на нем сидят. Сейчас они вообще все съели. Надо купить, потому что сено закончилось. Полосочка, которая у меня была на боку, она практически исчезла. Вот она. Почти не видно. Вот она пушинка. Смотрите на нее. Какая она милая. Маленькая, милая. Уже становится абсолютно понятно, что это девочка. Сейчас даже вам покажу. Вот видите, сразу понятно, что маленькая девочка это. Даже сомнений быть не может. Пуш. Вон Дарвин пищит. И Пуша здесь бегает. Ну, я верну в клетку, потому что она еще боится без мамы гулять. Беги. Действительно, Пуша увеличилась, наверное, в раз так 3-4. Весит она где-то 200-250 грамм. Бусинка весит 700. Да, он целый кило. Мне очень нравится эта смесь, которую я им готовлю из разных кормов. Буси, ешь из своей миски, дай Пуше тоже покушать. Очень быстро пройдет этот месяц. Очень быстро Пуша стала уже такой большой. Мне кажется, еще месяца два, и она будет почти такая же, как Буся. Потому что растет она очень быстро, прямо на глазах. Водичку ни Дарвин, ни Буся практически не пьют. Потому что я им даю достаточно много огурцов, салата, укропа, зелени, в которой есть достаточно много воды. И сейчас я им дам травку, которую я сама выращиваю. Вот эта травка, она уже большая, ее можно срезать. Вот, посмотрите, вот они залезли и кушают травку. Сейчас я дам ее дровищику. Вот я ему дала травку, стену он почти съел, тут чуть-чуть осталось. Надо будет обязательно купить ему. Я думаю, на этом все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и поздравляйте Пушу с днем рождения. Всем пока!